Любителям спамить в Телеграме привет, остальным люблю я младшую сестру, вот только не сестра она. Дожили. Напоминаю, что за подписку на Рутуб канал с пересказами классических аниме вы получите роспись на вашей стеночке ВК. Пишите, звоните, жду. Еще можете телеграммироваться прямиком в телегу, и я там ваше мнение спрашиваю и просто спамлю жизненным калом. Простите, извините, больше тянуть нельзя, пора окунуться с головой в чудное творение. Проснулись, улыбнулись, вспомнили сон с женщинами, которые, цитата, изменили жизнь горемычного. Кринж кринжем, но обед никто не отменял. Захрючиваю утреннее нагонять. Спасибо комсомолке, красавице, умнице и просто властной женщине Судзуки ногами. По счастливому стечению обстоятельств ГГшка приходится сестрой нашему олуху. Его, кстати, зовут Ю. Ну типа с английского ты, ну поняли, нет, извините. Из важного молодой бытовой инвалид. Мало того, что не умылся, так и за сохранностью рубашки не уследил. Пуговица вот-вот оторвется. Уведомление. Ю, фатальный лох, творческие потуги бедняги вновь отвергли. Предложили писать о сестрах. Поздравим микроклифхенгером. Видите женщину? Идет, блестит, запомните. Тем временем фатальная депрессия, ноль вдохновений и уж тем более умение приводить себя в рабочее состояние. Благо подруга на Исаке всегда поддержит советом, говорит, сестры тема. Да и у ГГ одна имеется, даже всяких пошлостей надумал, что я несомненно осуждаю. Девочке, к слову, 20 лет, но это так, мало ли вы не заметили. Меня завтра посадят. Это было на моем компьютере. Молодой, кстати, пришел за книжками некого Хамуры. Чипс пишет отвально. Юаш кринжанул, попытался наколдовать аду их нафиг с пылов прямо в библиотеке. Помянем. С возвращением. Во-первых, опоздал, во-вторых, все деньги на макулатуру потратил, в-третьих, рубашку надо сдать, пуговица рвется. Но это так, вдруг кто не понял. ГГ, к слову, реальный маньяк, просто одержим конкурсом писак, прямо как победитель состязания, написавший невероятного качества кал про любовь к старшему братику. В дверь постучали. Осьминог, подумал Штирлиц. Младшая сестра, парировал сценарист, а на деле Аркейдж. Это ММО-РПГ с открытым миром, где каждый найдет дело на свой вкус. Тут и для любителей PvP массовые сражения имеются, и для ценителей PvE активности немало. Карта состоит аж из 3 континентов с множеством живописных мест, по которым можно как ходить, так и ездить. Также море и океан, в котором можно плавать на кораблях. И, конечно, про авиаконструкторов тоже спасибо, не забыли. Полеты присутствуют. И, к слову, сервера Аркейдж находятся в России, что обеспечивает отличный пинг, безопасность аккаунта и позволяет без лишних трудностей погрузиться в мир игры. А значит, нужно начинать качать, играть и забирать подарки. Ведь летнее обновление уже в игре. А вместе с тем и соответствующие активности и причитающиеся награды завезли. К примеру, можно прокачать вечный фенский плащ, приближающий владельцах к могуществу высшей расы, о которой вы, конечно, узнаете по ходу событий, но, чтобы если без лишних спойлеров, плащ обладает высокими характеристиками, дарующими неоспоримые преимущества в бою. Не говоря уже о том, что за каждое создание плаща предусмотрены награды, доступные даже тем, кто скрафтил предмет до начала события. Ну еще получаемый алышар как минимум модный и стильный. Весь сервер обзавидуется, а испробовать новую мощь и силу как раз можно в улучшенном инстансе Нагашар, с противниками посерьезнее остальных. Благо, если уровень оказался совсем не по зубам, в бездне доступен портал для подготовки к грядущему сражению в упрощенных условиях. В том числе среди активностей имеются межсерверные противостояния. Так в событии Сокрушителей мифов, побеждая мировых боссов и зарабатывая очки, можно вывести свой сервер в топ рейтинга, чтобы получить еще больше наград. И, наконец, самое важное, про крылья мечты не забыли. Достаточно выполнять простые задания боевого пропуска, чтобы получить предметы для развития персонажа. Главный приз — набор глайдеров, крыльев и титул, окрыленный успехом. Короче говоря, крыльев вам, успехов, анекдотов и приятных полетов по миру Аркейдж. В событиях участвуйте, ссылку нажимайте, задания и квесты выполняйте и соответствующие заслуженные награды получаете. Значит, расклад таков. Судзука и есть тот самый легендарный автор той самой легендарной работы про любовь к старшему брату, но это так, вдруг кто не понял. У молодой коммерческое предложение. Ю дебютирует вместо нее, станет подставным лицом. А чё не жоп? Как-никак такой умницы и просто порядочной школьнице негоже работать, да и вообще батя будет против. По рукам сошлись, отлично, условие одно, маскарад кринжа закончится сразу после победы горемычного в конкурсе. Поздравляем с дебютом нового перспективного автора. Если вы не знали, именно так и появляются связи. Вы не подумайте, тут без пошлости, просто редактор Кукинессы настолько ценит творцов, что готова в красках описать и показать аспекты реального мира, недоступные мне, вам, нам, кринж. И снова горемычный будет работать с еще более конченной иллюстраторкой, и тут еще клиффхенгер с той самой женщиной из школы, которая сияет, все переплетено, как в песню Оксимирона, знаете, вот такого рэпера. Что до кринжа по части пыток сестры насчет содержания произведения и радости молодой из-за грядущей известности, так я это скипнул, не благодарите. Книга, между прочим, успешная, даже по телеку хвалят, всю из себя умницу. За дебют спасибо, пожалуйста. Но в школе все так же душно, особенно после бессонной ночи, проведенной за написанием очередного кала. Знакомо. И тут, представляете, та самая женщина, одноклассница с блестяшками, говорит, есть дело. Действительно есть, да еще какое, говорит, что в курсе всех проделок главного героя, и вообще она тоже популярный автор. Под псевдонимом Хамура, и вот теперь горемычный хочет роспись на стенке. Нет, ты послушай, моя
моя реальная фанатка и теперь будет сталкерить за нашим с вами горемычным. Представляете, вот настолько ей понравились записки сумасшедшего. А все ради того, чтобы хоть немного приблизиться к величию такого великого автора. Ладно, осуждаемых вещей не будет. Передумала, но вот шантажировать ради интервью вот это да, за кринж, простите. Рано я, конечно, извинился. Химура приперлась в дом к молодому изучать быт, поведение и привычки. К сожалению, с Ю вместе живет еще больше шизичка, думает там всякое пошлости придумывает, одним словом сестра. Кстати, попробуйте ввести в поиске на Шикиморе сестру и найти этот тайтл. Сузука решила действовать решительно, так сказать, взяла ситуацию в свои руки путем просвещения Май во всякие небылицы про любовь ГГ к осуждаемым действиям по отношению к женщинам. Красноволосую такую не впечатлила, и она продолжила стоять, то есть лежать на своем, готова на все ради своей работы. К счастью, тварь согласилась покинуть жилище, достаточно было выразить недовольство. Из важного сестра пригласила брата на свидание, то есть не свидание, а сбор материала для книги строго без кринжа. Алло. Редакторская масть снова наводит суету, в этот раз без повода, так еще и в ванной. В трубку стонет, все дела, странная женщина. Ну да ладно, пора выгуливать сестру в книжном магазине, а потом во взрослом отделе. Мастер романтики. Кстати, у происходящего на экране смысловой нагрузки ровно 0. Зато кринжулю на иллюстраторе встретили, поздравим. По итогу ребятки посмотрели новое, крутое, модное дадзинси про себя любимых и поехали домой. Еще был кринж с ревностью сестры, но я это скипнул. Панцушот. Реально, тот самый, а сестра не в курсе, что, как, почему, не в хайпе плесень. Значит, надо объяснять, добавляя еще больше кринжа, не без того кринжовый тайтл. О трусах, позах и прочем герои разговаривали половину серии, и как только появилось упоминание чего-то сюжетно важного, пришли две шизички и начали мерить костюмы, дабы понять, какой сделать новую героиню в том самом крутом романе. Ну это так, вот они там книгу пишут, но это так, к слову, вдруг вы забыли. По итогу победила спортивная форма сестры. Ура! Вот каково это, когда твой парень не смотрит вот это? Это отвратительно. На удивление, кринж помог. Судзука сразу же взялась за написание нового тома, но что-то как-то не идет. В строки не укладывается, да и, честно говоря, получился полный кал. ГГшка такую нелепую критику без внимания не оставила, мол, в сортах говна не разбирается. И тут, понимаете, лирика, трагедия, ведь на самом-то деле братцу очень понравилось. Ну и зависть, он сказал, сойдет, одним словом кринжанул, так что обижульки, поплакульки, самокопание и прочий кринж. Недолго сопельки текли, молодой взял себя в руки и как перечитал ранобэ сестры и понял, что горемычной надо писать только про то, что ей нравится, про романтику, флирт и любовь, вот это все. Именно поэтому первый том зацепил читателей. Да, здраво, круто, супер, спасибо, пора работать. Спустя 2 часа лох начал засыпать. Отличный повод вспомнить детство. А нет, извините, создатели решили сами скипнуть тонну флешбеков, а зря, быть может, мне бы не пришлось лить воду. А теперь, внимание, тот странный момент, когда ты делаешь уборку, но почему-то пыли вокруг становится только больше. Спасибо, спасибо. Ура, закончили, написали доброе утро. Офигеть, вот это тотальная смелость. Она его поцеловала и призналась в любви невероятно. ГГ, если что, спит, к слову, да. Если вы вдруг забыли. Привет, пока. Самое время раздать автографы всем желающим и нежелающим. Кринжули сестры, вот это все. И тут, представляете, сразу после конца раздачи на спавне пришлепала профессиональная эссею. Говорит без ума от работы горемычного, клянется, что будет озвучивать главную героиню его ранобэ в предстоящей аниме-адаптации. А до тех пор он для нее братик. Помянем. К слову, в японских мультиках приходила редакторша, показала, какая она вся из себя бизнес-бизнес, и пошла, цитата, вписывать книгу молодого в мировую историю. Очередное доброе утро. Тварь на горизонте снова пытает молодого талантливого автора. Блин, как ты так интересно пишешь. Ура, звонок на урок, до связи, пока, потом увидимся. И правда, увиделись. Красноволосая поймала дешевку за руку, точнее за рукопись, которую ГГ зачем-то припер в школу. Ну и, соответственно, резонный вопрос. Почему макулатура в мусорке ГГ один в один, как в сумке? Ни разу не почерк гения. Ответов не будет, куда важнее читаться перед сестрой. ГГшка ситуацию поняла, приняла и родила. Гениальный план, чтобы развеять сомнения одноклассницы. Надо начать заигрывать друг с другом. Ну типа, как главный герой того самого ранобэ. Нужно показать, насколько Ю угорает по сестрам. Во-первых, я не знаю, как это поможет решить проблему. Во-вторых, лучше бы автор сходил к психиатру. В-третьих, не пытайтесь повторить увиденное в жизни, вас посадят. Еще вы знаете, почему в каждой серии все идет по одному шаблону. Тут типа глубокий смысл, история цикличная, идет по спирали. Не зря в тайтле слово история упоминается 9000 раз. Время идти на свидание. Создавай образ сладкой пары для сталкерши на фоне. Осуждаю. Вот у вас тоже свидание проходит в магазине нижнего белья. Короче, походили они, посмотрели, купили трусы. Ура! Еще так, к слову, Ю навалил еще больше кринжа, представляю сестру во всяких позах. И снова ребятки встретили кринжули на блондинке. Еще она Май из-за столба привела. Команда в сборе. Самое время пойти за купальниками. Будто сцены с трусами не было достаточно. Или это типа юмор, комедия.
Не знаю, не смешно. Кстати, материализовалась еще одна сестра, но та, которая Сэю поняли, и теперь все они будут пытаться угадать предпочтения главного героя. Спойлер, победила сестра, и вот это да клиффхенгер! Май приглашает в гости. Судя по всему, живет она в Мурино, аж на поезд пришлось сесть. По-настоящему сильная женщина. Ради того, чтобы навалить кринжа, она каждый раз перлась в город. Помянем. Да, ура, дождались, пляжный эпизод, и тут снова дилеммы, драмы, трагедии, соревнования, намазывание друг друга практичным солнцезащитным кремом, и, конечно, братик намазал сестру. Осуждаю. Но еще больше не приемлю подглядывание за сестрой. Чел типа перепутал, стучаться его не учили, и вообще шум воды вышел из чата. Реально помянем. Стеснениями, краснениями, извинениями, песнопениями, осуждениями. Ты, вот да, ты. Сходи к мозгоправу, колеса попей. И тут сходу прям так сразу фестиваль фейерверков, на котором, к удивлению, ничего не было, даже фейерверков. Зато были соблазнения в лесу в попытках выведать секрет гениальности автора, написавшего то самое ранобэ. Как бы Май ни старалась, все без толку, зато у нее есть 100% вариант узнать правду о главном герое. Молодой при ней напишет одну главу ранобэ. По рукам, ничего сложного, и правда все сходится, тот самый стиль легенды. Не зря зубрил неопубликованный материал. С расследованиями закончили, пора спать, только вот проблема кровати на всех не хватит. Как хорошо, что Судзука настаивает на одном ложе с братом. К сожалению, Горемыч не знал, насколько душная его сестра буквально пытается придушить. Значит, самое время прогуляться, встретить шизичку, у которой реальная шиза. За 9 секунд в крик, в слезы. Говорит, скоро уволят, не будут печатать. Помоги, спаси. Раскрой секрет, что делать, ну и убежала по своим делам. Все ясно, подругу надо выручать. Как хорошо, что сестра не спит, и можно выведать у нее секрет гениальности. Что мешало это сделать раньше, не знаю, но реально помогло. Вместо спасибо, признание в любви. Вместо, пожалуйста, прямое цитирование на весь дом. Еще раз спасибо. Вместо, пожалуйста, фатальная работа над буквами. Очередное доброе утро. В этот раз прям радостное. Причиной для счастья является вчерашнее признание в любви. К несчастью, ГГ просто вжился в роль героя, того самого ранобэ, ну... Все, теперь не весело, не круто и даже не смешно. Плохой мальчик, пора на очередное брато-сестринское свидание. Видимо, нынче модно гулять с женщинами в странных местах. Теперь наши горемычные вместе с командой шизов продают дадзинси. Все шло своим чередом, покупки, раскупки, вот это все. И тут из-за леса, из-за гор пришлепали какие-то две важные особы. Стоят, поносят бедную иллюстраторку за излишнюю пошлость в картинках, хотя могла бы работать по образу и подобию хвостатых чукч. Чукчи без обид. Все это происходит на выставке дадзинси, но это так, к слову. Слово за слово. Речь зашла про то самое легендарное ранобэ, которое две сестрицы ни во что не ставят. Это не зря. Сестра как вскочила, да как закричала о своей принадлежности к автору, а потом ГГ как вскочил, да как закричал, что сами они кал пишут. Ну тут все, без споров и пари не обойтись. Значит, расклад такой. Если шизы смогут написать дадзинси лучше близняшек, то так уж и быть, мадамы извинятся. Но вот вписались куда не надо, теперь надо работать. Думать, придумывать, идей-то нет. Ладно, вру, Судзуку в очередной раз прорвала. Школьный фестиваль, который как раз проходит в школе Горемычной. Отличный повод прочувствовать атмосферу праздника и развести клоунаду. Чтобы читатель той самой легендарной дадзинси невероятно кринжанул. Ура! Романтика! Поздравляем с спектаклем про инцест, где по счастливой случайности не хватает актеров. Она его любит, он ее нет, драма, трагедия. Давайте небольшой интерактив. Сколько раз я сказал слово кринж? Победитель получит Mazda CX-5. Сыграли? Отыграли? Слава богу. Внимание, клиффхенгер с той самой хвостатой. И тут, представляете, вылазит еще одна. Беды не миновать. Споры, ссоры, ужас. К сожалению, без драк. А все из-за работ 6-го размера. Близняшки считают рисование похабщины пустой тратой времени. Нет, на то мы разошлись. Еще был кринж с лапанием сестры, но это благополучно скипнул. После плотного обеда по закону Архимеда, чтобы жиром не заплыть, нужно срочно заболеть. Досада, ужас, паника. ГГшка не в состоянии писать сценарий, у бедняги температура под ручьем и голова болит. Судя по симптомам, у нее тепловой солнечный удар у ребенка. Ладно, вру, обычная простуда. Мне просто обидно за Mazda CX-5. Захотелось вас немного подколоть, ну так, по-дружески. Из важного, Юха, хороший брат, накормил Горемычную целебной кашей, дал таблеток, еще и от пота вытер. Одним словом, молодец. Двумя, ему следует дописать сценарий дадзинси. Возражения не принимаются, замечания о бездарности тем более. Ну да ладно, решать проблемы нужно по мере их поступления. На повестке дня чересчур развратные иллюстрации ранобэ, с такими не победить. Ладно, перерисовать не проблема, реальная дилемма со сценарием. ГГ печатал, строчил, да выстрочил фатальный кринж. Но не стоит печалиться, у рисоваки дела еще хуже. С падением градуса пошлости упало и качество. Без совета сестры не обойтись. А там воодушевляющие речи, мотивация. Нужно писать так, как нравится тебе. Необходимо вложить все чувства. Игорь Войтенко, разлогинься. Настал день X. Оппонентов поприветствовали, лавочку открыли, а остальное вопрос времени. И да, победа. Кто бы сомневался. Спасибо, Игорь. Ладно, вру, победила дружба, все помирились, все работы хороши. Ура! Сдай ЕГЭ! Твои родители и друзья не верят. Что ты можешь сдать?
и поступить. Пофиг! Возьми и сдуй ЕГЭ! Нихуя, что тут здорово? Смотри сюда, тут дорожка уехала. Новый день, новые проблемы, которые опять-таки следует решать по очереди. Разговор с частичкой на редакторе окончен, негоже обсуждать деловые вопросы прямиком из ванны. И тут в дверь постучали. Сороконожка, подумал Штирлиц, очередная поехавшая, ответил сценарист. Сакура хочет стать настоящей сестрой главного героя. Поздравляю с пополнением в семье. Шутка. Дама, так сказать, с юмором организовала нереальный прикол, фатальный смех и просто анекдот. Короче, теперь она будет жить с горемычными. Причина переезда проста. Нахлебница поссорилась с роднёй и сбежала из дома, потому нижайший просит убежища в доме ногами. ГГ не против, но что скажет сестра? Вопрос, который останется без ответа за закрытой дверью палаты. Действительно, зачем общаться решать проблемы, когда можно устроить смехопанораму? С обжимашками, психодрама и наглой ложью. Запомните, дети, близким лгать нельзя. Вы же не хотите размазывания вашей жизни на 2 сезона. Внимание, звонок, а потом еще один, и еще один, и еще один. Как жаль, что во вселенной этого тайтла не существует групповых чатов. Со спамерами покончено, пора спать. К слову, покоя не будет даже во сне. Доброе утро, Юни выспался перед важной встречей, кто бы мог подумать. Знакомьтесь, эти ребята будут экранизировать то самое легендарное ранобэ. Челы, профессионалы своего дела. И, конечно, задают вопросы по делу. Ладно, вру. Очередной кринж с вопросами про младшую сестру. От такого градуса духоты у ГГ свело лицо, и он просто смешно мычал в ответ, поэтому да, все, студия сама решит, что и как им адаптировать. Мрак и ужас, сестра недовольна. Как-то так зритель получит не тот экспириенс. Видимо, она не в курсе, зачем нужно аниме. Вот именно, чтобы на канале Селен появился пересказ. Кстати, а где жалко? И снова все тайное становится явным. Сакуру рассекретили, брата отчитали, причину побега узнали. Оказывается, у Жузички непутевый старший брат, проказник, бездельник, ужасный эгоист и просто гниль. Да, вот это правильно. Судзука прекрасно понимает чувства бедной несчастной, поэтому пусть живет сколько потребует. Нет, извините, то есть простите, извините, дел много, брату надо учиться, любить младшую сестру и вообще грехопадение необходимо для экранизации аниме. Кто-то же должен объяснить пиджакам, какова эта запретная любовь. Не вопрос, нахлебница тоже поможет, будет играть, подыгрывать и вообще самое время устроить соревнования, кто же самая лучшая младшая сестра. Осуждаю. Знаете что? Да, все верно. Доброе утро, тосты, завтраки, обнимашки, целовашки, предложение выступить на радио и, конечно, ревность, которая не должна помешать потоку. Извините. На кривой линии, кто бы мог подумать, фатальный кринж про любовь к младшей сестре, целовашки, обнимашки, обнюхивание, представляете, анекдот. Однажды как-то раз Сократ увидел фотоаппарат, долго не мог понять, что за вещица. Решил спросить Архимеда, но физик все про фокусы объяснил, расстояние показал, пробный кадр сделал, и тут оба, понимаете, смотрят, глазам не верят. Вообще все птицы не то что не летают, а вовсе парят. К счастью, компрометирующее фото получилось удалить. К несчастью, мыслители разошлись, не заметив оставшийся снимок. Из важного на прямое вещание заглянул тот самый душнилый из аниме-студии. Чтобы что, мы это не узнаем. А вы знали, что на канале Тофу 1 миллион подписчиков? Примерно столько же людей дома у Горемычного. В очередной раз кринж с очередным испытанием. Самое время для группового свидания, в ходе которого выяснится, кто же лучшая младшая сестра. И вот это да, чудо, никогда такого не было. Победила Судзука, невероятно. Из неважного Сакура поссорилась с братом. Из-за шизы ее брата. Слишком уж любвеобильный парень. Помянем. Флэшбэком из детства. Значит, Горемычный лет 10 назад нашел сестру, сидящую у фонтана. И сейчас, 10 лет спустя, встретил ее на том же месте. И представляете, сказал те же слова, что и в малолетстве. Итого любовь, забота, счастье, радость. А дома обещание Сакуры все-таки стать младшей сестрой для Ю и последующее освобождение жилплощади. Из критически важного совещания насчет аниме-адаптации того самого легендарного ранобэ. От греха подальше скипну, о чем там говорили, но если кратко, чел на режиссере просто завидовал гениальности автора, потому и хотел перелопатить персонажа, а еще по счастливому стечению обстоятельств вредный пиджак это тот самый брат той самой Сакуры. Итого семейная идиллия, Ю благодарит девочек за помощь, спасибо, ей за что, услуги стоят дорого, все хотят быть его сестричками. Конец. Нет, правда, конец, все там, ничего больше нет. Это было больно. В тайтле глобально ничего не происходит, а если и происходит, то лучше бы не происходило. Аниме, кстати, про писателей, и при всех вводных автор почему-то не стесняется давать советы молодым дарованиям. Как жаль, что все сводится к очевидным: верь в себя, не сдавайся, вкладывай душу, не грусти. Я не могу представить человека, которого воодушевит подобная риторика. Но Сейдзи Эбису еще как может и, к сожалению, делает. Вопросы для кого? Кроме неуместного эра фан-сервиса в тайтле ничего нет. Что в таком случае мешает просто открыть вкладку с Hyundai? Я не знаю, я не думаю, и вы не думайте, заходим на Шикимори и ставим десятки, 12 из 10. Пока.